Сегодня мы в гостях у Юлианы Горнаевой-Книгиной. Юлиана – один из наших первых клиентов, кто приобрел наши ламповые часы. И сегодня мы узнаем, в каких жилищных условиях проживают наши часы, есть ли у них вода, электричество. В общем, поехали. Юлиана, расскажи, пожалуйста, про то, как вообще появилась идея вот этого домика, чем ты вдохновлялась, в общем, все. Наверное, надо начать с того, что я все-таки инженер по первой своей специальности. Так вот получилось, так меня занесло в авиационный институт. У нас, естественно, в лабораториях стояли оборудование, там, в том числе на газоразрядных индикаторах, очень много просто подобных таких штук. И, естественно, во-первых, это красиво, безумно. Во-вторых, когда у нас вывозили корпус, в связи с переездом осталось много ламп. И так как они достались мне буквально кучкой, которую я держала в руках, то было бы кощунством не использовать их куда-то, а по прямому применению использовать не получилось. Поэтому первые несколько ламп, по-моему, их было 2, я принесла тебе, насколько я помню. Это было 6 лет назад. Это было, да. Плохо помню. Очень давно, в общем, я их к тебе притащила, ты их даже проверяла на то, что они рабочие, потому что я была не в курсе, на самом деле, фуркают они или нет, живые или нет. Я смотрела в интернете схемы сборки часов и даже думала их паять, и даже пыталась найти людей, которые мне это все соберут, потому что это время, и я не настолько хороший инженер, чтобы собирать это все, тем более уже по прошествии многих лет я понимаю, что это не моя история. Вот, случайно нашла тебя и была этому безумно рада, потому что мне предоставила возможность заниматься именно корпусом, а не внутренностями, потому что это целая отдельная история. Я помню, что первый корпус такой тестовый был, картонный вообще, да? Да, он есть до сих пор. Это вот прям первые часы, которые у меня были от тебя. И это была безумная радость, потому что это же так здорово, это так действительно тепло и замечательно. И я очень долгое время я очень тяжко собираю корпус вокруг этих часов, потому что я каждый раз собираю как для себя, а у меня очень много требований, я жуткий перфекционист. И первый был действительно корпус просто картонный, потому что нужно было защитить их от пыли, поставить себе на стол. Времянка такая. Да, получалось именно так. И уже потом я начала собирать, именно прикладывая к этому картонному корпусу постепенно какие-то детали, собирая материал, какие-то фотографии там, старых заводов и прочего. Там. Расскажи про то, как вообще, из каких материалов это все делается. Это все очень мелкое такое, ручное. Есть фетиш на мелочи, и есть фетиш именно на, если можно так сказать, на настоящие материалы. То есть, если я стараюсь сделать керамику, да, то есть это не имитация из пластики, это действительно керамика. То есть плитка здесь выложена настоящая керамическая. К сожалению, я не занимаюсь именно моделями и миниатюрой, вот в таком классическом виде, поэтому я знаю, что здесь должно быть просчет масштаба, все должно быть очень сопряжено, и тут это все едет, исключительно в художественных целях, чтобы это все компоновалось и было оптимальным. Керамика здесь немецкая, вот именно плитка, которая выложена. Каждая плиточка, она отдельно выкладывается. Пинцетом, да. По чуть-чуть. Каждую собираешь, потом это затираешь, шлифуешь все до одного уровня, смотришь, чтобы все стояло под прямым углом, потому что дальше возводились стены. То есть нижняя часть была первой, затирался пол, после этого возводились стены уже. То есть полноценно из кирпичиков все? Не совсем. Вот этот экземпляр еще не из кирпича, то есть здесь фанерный остов, и вот этот кирпич — это имитация кирпича. Вот именно здесь все-таки имитация, потому что... Это как плитка, то есть, да, тоже он клеится? Да, это пробковый шпон, который нарезан вручную на каждый кирпич, еще там подсодран, покрашен, то есть это тоже целый процесс, но за счет этого он еще весит адекватно. А так, вот стекла здесь, настоящее стекло, это приборные стекла для опытов, обычно продаются во всех медицинских учреждениях. То есть какие-то пришлось отжигать, чтобы они лопались, для того, чтобы потом создать... вот тут как раз. Да, всякую трешнину, окна снимаются, там, если так нужно. То есть можно посмотреть, рассмотреть.
обои, которые есть в доме, я искала, наверное, несколько месяцев, бегая по городу, нигде не было красивых паттернов. Приходилось их искать очень долго. Потом, когда я купила один наборчик, который мне был нужен, один лист, он стоил... Это какие-то специальные обои, миниатюрные? Это была дизайнерская бумага для каких-то вещей вроде упаковки, но он там стоил 1500. Для меня на то время это было из серии один лист за 1500. Это было что-то невероятное. Но, в общем, я взяла, и в итоге это был как раз вот коричневые вот эти вот полоски, а вторые я нашла буквально выходя из этого магазина, там буквально за 300 рублей. Я собираю второй лист и понимаю, что вот это плюс вот это именно то, что я хотела. То есть это еще и нарезочка из длинных полосок, которые здесь собираются. Еще смотрю, здесь разные латунные трубочки добавлены, краники. Это все паялось, да? Что-то паялось, что-то просто клеилось, потому что, в принципе, пайкой по прочности, ну, как и эпоксидное соединение, они достаточно схожи, если мы не говорим о каких-то движущихся объектах, а более статично. Поэтому, да, здесь латуни достаточно много и очень много еще часовых деталей. Вот то, что я не очень люблю, это разбирать нормальные работающие часы, но иногда попадает в руки лом. И особенно если это крупняк, крупные часы, это там настольные, настенные, то тут можно увидеть трибы часовые, где-то там прям плотина есть часовая, там баланс, то есть это все. Ты хорошо в часах разбираешься. Есть, да, есть такое. Я пошла специально на часовые курсы, на курсы часовщиков, тоже их искала очень долго, на самом деле, потому что в России эта профессия очень странно не востребована и ушла куда-то немножко в подполье. Правда, в последнее время, но все-таки последние несколько лет это возрождается. И была часовая школа, которую я нашла, и много там училась. Правда, настоящим часовщиком я не стала, то есть вот именно с нуля сесть и там на токарном станке это все выточить пока не делаю, или уже, я не знаю. Ну, понятно, но тем не менее это тебе пригождается. Да, по крайней мере, ты знаешь, что выламываешь из корпуса. И как это правильно выломать, если уж прям совсем так говорить. Понятно. Юлиана еще занимается миниатюрой и текстильными грибами. Расскажи, пожалуйста, про миниатюру. Миниатюра, как правило, это достаточно закрытое пространство. Всегда мы выкладываем либо в корпусе наручных часов, либо в корпусе карманных часов. И здесь все очень ограничено. Помимо площади еще и высота и глубина. То есть мы не можем сделать что-то, что не влезет просто. То есть они совсем маленькие такие. Да, совсем мелочи, и нужно учитывать абсолютно все. И толщину подложки, и того, что мы монтируем сверху, все, что выпиливаем, выносные элементы, это все считается, все проверяется, входит, не входит, это вот буквально игра туда-сюда. Целая история. И огромное количество небольших элементов. Да, вся фурнитура у нас тоже сделана нами же. Иногда у меня есть мастер-классы, где я веду, и ребята делают это сами. Соответственно, иногда это мои вещи, и делаю я под свои проекты. Какие-то могут быть фурнитура латунная, какие-то трубы, какие-то коммуникации, лестницы, перемычки и прочее, прочее. Самое сложное, наверное, оказалось найти латунные трубки миллиметром в диаметре, потому что их как-то не особо завозят. Очень много именно деталей часов. И здесь уже детали часов именно наручных, но это именно бой, которые приходят, попадают в руки, то есть те, которые уже не подлежат починке, никогда не будут реставрироваться. То есть совершеннейший бой, который уже точно не жалко. Есть большое количество дверей и окон. Ну, я очень люблю именно экстерьер, то есть вид не изнутри, снаружи. Маленький домик в часах. Ну да, то есть некий мир, который у тебя есть в закрытом пространстве, условно говоря. Как окно в другой мир. Да. И получается, что окна тоже собираем сами. Это рамы, которые собираются из деревянных палочек, которые еще распиливаются до этого. Стекла вставляем, там латунные решетки, двери расписываем сами. И если ты вот увидел двери, которые большие по площади, имеют каждую ручку, и ручка всегда двигается. То есть, двигается. Да. Если потрясти... И замок есть? Замка, к сожалению, нет, но вот колечки всегда двигаются на дверях. То есть это вот особая фишечка, которую я всегда заставляю пришедших ко мне на занятия. Делайте так, просто потому что это некая история и некое живое
живой момент, именно такой закрытый, стандартный, эстетичный Никто локации. же не видит, что она двигается. Видит хозяин, и потом он еще может это трясти и показывать это дело. Ну, то есть осознание того, что ты понимаешь, как это там живет, естественно, очень душу греет. Поэтому вот вплоть до мелочей мы все это дело прорабатываем, и существуют даже более поздние варианты, когда мы подключаем туда освещение, вставляем туда лампочки, и это все работает. Единственное, что нужно будет продумывать, куда вставлять батарейку, как это нажимается. Ну, то есть это отдельная песня. История. Да, но в целом это очень интересно. То есть такой длительный процесс. И еще у нас в этих именно часах мы используем кирпич настоящий, который делает для нас мастер Дмитрий Лавочников, который именно под нас сделал специально такой безумно мелкий размер. И... Да, очень. Это гораздо мельче, чем вот в часах, которые мы рассматривали. Домики для часов. Да, это отдельная песня. Это не распил, он льет этот кирпич, глина мешает сам. То есть он отработал технологию, по которой ему подается с минимальным количеством брака это все. То есть реально человек заморочился. Ну и мы заморачиваемся на том, чтобы выкладывать из этого стены, здания. И это действительно выглядит как настоящее. Миры в часах. Да, ну что-то свое, по крайней мере. Персональный домик, который вот можно приобрести или сделать. Очень круто. А расскажи еще про грибы. Текстильные грибы. Звучит очень странно, наверное, вообще не все Вот, поймут, например. да, но это такая... Вообще это просто интерьерные игрушки. Кто-то приходит шить их просто для себя, там, не знаю, спать в обнимку. Такое, кстати, тоже бывает. И мы это делаем тогда вообще без Совсем каркаса. без подставки, без каркаса. Без как каркаса, мягкий без всего, такой. мягкие можно стирать, да, эти с каркасом по проволоке, но здесь они абсолютно мягкие, то есть это еще пойди собери, потому что есть конструкции более простые, а эти сложные, сюда уходит порядка, ну, таких метров 10, а то и 20 лента атласная, которую нужно еще нарезать. Это если лента. Если говорить про шелк, материалы бывают разные, то там еще больше. То есть это просто большое количество материалов. В общем, Юлиана предложила нам вместо рассказа попробовать, как делаются гравюры. Сейчас мы это сделаем. Ну, все-таки небольшая предыстория. Афорт, в данном случае это гравюра на металле, это исключительно старинная техника, где с помощью досок, ну, как правило, это железные, медные или латунные пластины, могут быть даже такого маленького размера, печатается некий тираж. То есть на одной мы что-то гравируем, царапаем, режем или еще как-то забиваем туда краску и начинаем печатать. То есть художник работает над одним произведением, ну, в начале, да, над одной доской. А потом оно тиражируется. Да, и у него может быть несколько оттисков, где можно попробовать разные цвета и все что угодно, там, разные заливки и прочее. То есть в тот момент, когда ты сидишь над работой и думаешь, ну вот как бы было бы, если бы я сделал иначе. Вот здесь это можно делать в любой момент, в любое время, бесконечное количество раз, ну практически. Давай уже попробуем. Давай. Выбирай цвет, доску ты выбрал. Я доску выбрал, да, цвет. Ну, цвет у нас может быть А коричневый. как его, базовый. бумажкой прям красить? Смотри, у нас есть здесь пластиковые карточки, либо такие да, карточки картонные. Что делаем? Берем досочку в руки, поскольку она маленькая. Некое количество масла, как правило, сейчас всегда делается маслом. Выдавливается на... Здесь надо снять. Можно подковырнуть. Ну, когда лишнее снято, а тут уже достаточно просто доски маленькие, поэтому с ними проще. Отрываем от газет какое-нибудь количество, не знаю, площадь, не знаю, какой-то такой, можно кусочек. Главное, чтобы газета была абсолютно ровная. И все оставшееся масло ты снимаешь ровными движениями аккуратно с поверхности. А, чтобы она осталась только. Только в штрихах. Просто снимаем. Нам нужна бумага, и афортная бумага это специальная бумага, потому что она не проклеена. Она очень рыхлая, очень... Плотная еще при этом. Да, толстенькая, и она очень не любит загрязнений, влагу и прочего, то есть с ней надо максимально бережно. Берешь этот листик, и мы передвигаемся в сторону. Здесь используется специальный пресс.
очень простой. Это очень похоже на ювелирные вальцы, которые прокатывают металл. У нас есть листик, который я подложила просто для того, чтобы ты мог спокойно прицеливаться. Нам нужно сюда положить наши заготовленные доски. Так, держи доску. Клади сам, вот тебе листик, поворачивай как тебе удобно, центруешь здесь. Это просто для пристрела. Так, как хочется, и сверху накладываешь лист. Лист можно накладывать как угодно, но его нельзя будет сдвигать. Давление здесь действительно большое. Со своим характером. Сопротивляется. Да, иногда бывает. И здесь можно посмотреть, насколько большое давление. Бумага продавливается. Да, бумага продавилась. Получается рельеф. И видно. Снимай, смотри, что получилось. Красота. Друзья, если вам понравилось это видео, такой формат подачи, обязательно напишите это внизу в комментариях и поставьте лайк. А ссылки на Юлиану, на ее мастерскую, ее работы и мастер-классы мы обязательно оставим внизу под видео. Спасибо большое за визит. Мне было очень приятно, и это действительно было очень познавательно, в том числе и для меня. Присоединяйтесь к часам, к гравюре, приходите в гости к нам и не только. До новых встреч! До свидания.